Задача какая? Сымитировать кочку или яму. Потому что либо на кочке, либо на яме у меня происходит стук. Рукой дергаем, вторую узлы проверяем. Есть ли люфт, либо нет. Так, наконечник рулевой четко, шаровая. Шаровая тоже четко. Развальный болт. Я так и думал. Развальный болт не дотянут. Опа! Во, теперь четко. Поэтому, пацаны, перед тем, как ехать в автосервис, проверьте все сами. Это недолго. Потому что с вас могут взять такие бабки, хотя они будут знать, что дело просто в затяжке, они вам скажут, что полходовки надо поменять. Пользуйтесь.